Добрый день! Если вы хотите создать у себя дома комфортную и теплую атмосферу и при этом уделяете внимание каждой детали интерьера вашего дома, то настенный электрокамин Electrolux EFPW 2000S как раз для вас. Вы можете легко удивить своих близких и гостей завораживающей игрой пламени камина. Защищенная международным патентом технология Real Fire Perfect позволяет добиться максимально реалистичного эффекта пламени. Камин обладает оригинальным дизайном. Именно благодаря зеркальной панели с повышенной отражающей способностью он роскошно выглядит и может наполнить ваш дом игрой света. В комплект настенного камина Electrolux EFPW 2000S входит декоративное топливо в стиле хай-тек белые камни, которые идеально смотрятся в сочетании с зеркальной поверхностью. Встроенная система Real Sound обеспечивает реалистичный звук потрескивания дров, который поможет вам расслабиться и наслаждаться уютной атмосферой у вас дома. Настенный камин управляется как с панели на корпусе прибора, так и с помощью стильного пульта дистанционного управления. Им вы можете легко изменить мощность обогрева, отрегулировать яркость пламени и настроить уровень громкости потрескивания дров. А также выбрать комфортный для вас режим обогрева – 1000 или 2000 Вт. При этом, если воздух у вас дома уже достаточно теплый, но вам нравится антураж горящего камина, вы можете легко отключить режим обогрева и наслаждаться эффектом расслабляющего пламени. При этом расход электроэнергии будет всего 10 Вт. Рекомендуемая высота установки настенного электрокамина от пола 120 см, минимальная 60 см. Вы можете легко повесить электрокамин на стену благодаря специальному крепежу, который входит в комплект. Электрокамин соответствует международным сертификатам безопасности и проходит 7 ступеней контроля качества, обеспечивающих наивысшую безопасность и надежность прибора. Также обращаю ваше внимание на то, что покупая настенный электрокамин Electrolux EFPW 2000S, вы получаете 2 года честной гарантии. Electrolux думает о вас и о вашем комфорте.